Приветствуем вас на нашем канале! Сегодня мы рассмотрим идею на выработке электроэнергии. Достижения в данной сфере прикладной науки позволяют внедряться в данную сферу среднему и даже малому бизнесу. В нашей стране тарифы на электроэнергию за 10 лет выросли больше, чем в 3 раза. И цены продолжают расти такими темпами, что скоро будут выше, чем в Европе. Исходя из этого, в отрасли выработки электричества можно достичь перспектив и привлечь в нее инвестиции. Вход на рынок данного производства осуществляется с помощью ветряных станций, ветрогенераторов. Сегодня на рынке предлагаются ветровые электростанции различных мощностей, от киловатта до мегаватта. Бывают различных модификаций с вертикальной и горизонтальной осью вращения, роторные и асинхронные. Дальше в качестве примера приведены расчеты, которые показывают рациональность этой бизнес-идеи. Ветряная электростанция мощностью 100 кВт в час имеет стоимость 6 миллионов рублей, учитывая доставку и монтаж. Если скорость ветра более 4 метров в секунду, то в месяц этот ветрогенератор будет вырабатывать 27 тысяч киловатт энергии. В денежном эквиваленте это составит 110 тысяч рублей. В год это будет 1 миллион 300 тысяч рублей. Данные сделаны с расчетом 1 киловатт равен 4 рублям. Если скорость ветра достигает 12 метров в секунду, то выручка в год составляет до 3 миллионов рублей. Если вычесть расходы на аренду, обслуживающий персонал, ремонты, то чистая прибыль от каждой электростанции будет составлять до 600 тысяч рублей. Окупаемость подобных ветровых электростанций составит примерно 10 лет. Но если учитывать постоянный рост цен на электроэнергию, окупаемость такой станции произойдет намного быстрее. Вот расчеты. Если учитывать рост тарифов в год на 5% и 7%, а выработку энергии оставить неизменяемую, с 2012 по 2022 годы цена изменится с 4 до 6,5 рублей за 1 киловатт. Выработка за год не меняется – 324 тысячи киловатт. Выручка увеличилась с 1 миллиона до 2 миллионов рублей. Расходы составили с 600 тысяч до 1 миллиона рублей. Итоговая общая прибыль составит почти 9 миллионов рублей за 10 лет. В данном случае окупаемость вложений произойдет через 7 лет. Годовой доход составит до 12,5%. В таком бизнесе практически нет риска, так как нет задержек сбыта, застоев, нет конкуренции, спрос превышен. Успехов вам в бизнесе и подписывайтесь на наш канал.